Магия слова. Иван Аксаков. Зачем душа твоя смирна? Зачем душа твоя смирна? Чем в этом мире ты утешен? Твой праздный день пред Богом грешен, душа призванию неверна. Вокруг тебя кипят задачи, вокруг тебя мольбы и плачи, и торжествующее зло. А ты, ужель хоть однажды, ты боевой не сведал жажды, тебя в борьбу не увлекло? Ты возлюбил свое безделье, и сна душевного недуг. В пустых речах, в тупом веселье, чередою гибнет твой досуг. На царство лжи, глядя незлобно, ты примиряешься удобно с неправдой быта своего. С уродством всех его увечий, не разъяснив противоречий, не разрешая ничего. Пред Богом ленью не греши, стряхни ярмо благоразумья, люби ревниво до безумья, всем пылом дерзостным души. Освободись в стремлении новом от плена ложного стыда. Покорь, греми укорным словом, подъемля нас всевластным зовом на тяжесть общего труда. Безумцем слыть тебе у всех, но для святыни убеждения полезней казни и гонения, чем славы суетный успех. О, в этой душной нашей ночи, кому из нас без страшной мочи достанет правду возлюбить? Кто озарит нас правды светом? Одним безумцам в мире этом дано лучей ее добыть. Иван Аксаков. Клеймо домашнего позора. Клеймо домашнего позора мы носим, славные извне. В могучем крае нет отпора, в пространном царстве нет простора, в родимой душ на стороне. Ее в своем безумии яром гнетут усердные рабы, а мы молчим, слабеем жаром, и с каждым днем сдаемся даром, бесплодность веруя борьбы. И слово правды оробело, и режет шепот смелых дум, и сердце в нас одебелело, порывов нет, забвений дело, спугнули мысль, стал празден ум. Тебе ж исцеление готово, о духа единственный меч, свободное слово. Магия слова.